всем привет сегодня мы будем с вами делать DIY. итак для этого нам понадобится вот такая вот распечатка тут у меня есть смайлики и пончики можете делать пончики но мне больше нравятся э, смайлики итак для начала нужно будет их всех вырезать я уже вырезала один сейчас вырезаем второй вот почти. Вырезаем. Вот, готов. У нас уже почти все готовы. Этот готов. И эти готовы. Теперь их нужно будет разукрасить фломастерами. Разукрашиваем всего с маленькой желтым цветом. А ротик с глазками обводим черным цветом. разукрашиваем. Первый готов. Вот такой вот он получился. Второй готов. Третий готов. Четвертый готов. И осталось всего лишь два. И все готовы. Так, теперь берем нашу тетрадь. Нам понадобится она. Когда мы будем все клеить. Обычная тетрадь, она мне с рисунком. Итак, открываем первую страничку. Берем наш клей, можно взять клей, карандаш и намазываем клеем первый смайлик. Намазываем аккуратно. Намазываем только боковую часть. И приклеиваем. Я просто не ту часть сделала. И приклеиваем ее, его или смайлик его к нашей тетради на первую страницу. В самом верху. Вот такая вот прикольная штучка у нас получилась. Теперь нужно будет перевернуть страницу или найти тот момент, где вы захотите. И приклеить туда тот же самый смайлик. Но не тот же самый, взять другой смайлик и приклеить. Так, я беру такой вот смайлик, улыбающийся и высовываю язык. Намазываю его клеем. Только его одну боковую часть Одну его сторону намазала, и сейчас приклеиваю. Так уже нужно будет приклеить не там же, а немного пониже. Закройте тетрадь и посмотрите, как куда нужно именно приклеить, чтобы смотрелось красивее. Вот это мы уже приклеили, и получилось вот так теперь открываем следующую страницу, которую вы захотите. Ну и опять же приклеиваем, клеим наш смайлик и тетради. И так делаем все смайлики. Осталось еще два. Намазываем, приклеиваем. И намазываем. Приклеиваем к тетради, подравниваем. На всякий случай прикладываем. Посильнее нажимаем, и вот такая классная тетрадь у нас получилась. Фу, очень прикольно получилось, ну мне очень нравится, особенно смайлики, очень оригинально и классно. И не напоминаю тебе о том, что нужно всегда улыбаться. Но мне очень нравится каждой страничке, тут каждый рисуночек, можно делать много смайликов, каждый смайлик по странице и расписать, где какой рисунок на отдельной странице. Очень клево. И вот такая вот тетрадь у нас получилась. Я надеюсь, что у вас тоже все получилось. Пока!